сегодня красивая с вами полянка? Да. И на ней спрятались Грибы. разные грибочки. Пойдемте с вами в лес и грибы эти соберем. Мы идем, идем, идем. Мы грибы сейчас найдем. Под листочком, под травинкой, на пенечке, под осинкой. Вот и гриб, не зевай, и скорее его хватай. Ребята, сколько вы много грибов нашли? А какие же грибы вы нашли? Ксюша, ты какой гриб нашла? Какой гриб? Какой? Молодец. Аня, какой гриб нашла? Я нашла гриб лисичку. Никита. Я нашел гриб грусть. Дима. Я нашел грибы опять. Грибы опять. Вова. Я нашел гриб лисичку. Даня. Я нашел гриб белый. Молодец. Елисей. Я нашел гриб масленый. Масленый. Молодцы, ребята. Давайте мы их с вами соберем. Складывайте. Руку вы друг другу дайте, рук красивый создавайте. Сейчас, ребята, мы поиграем с вами в игру «Назови гриб». Точнее, гриб называй, мяч передавай. Послушайте внимательно инструкцию правила игры. Гриб сначала называем, мяч потом передаем, свое место занимаем и тихонечко всех ждем. Ясно, ребята? Да. Тогда мы начинаем. Начинаем. Лисичка. Белый. Берем. Молодец. Масленый. Ножки. Подойдем. Хорошо. Тяни. Лисичка. Молодец. Белый. Берем по кругу. Хорошо. По кругу. Сыроежка. Хорошо. Белый. Молодец. Хорошо. Опять. Бабушка. Передаем мяч по кругу, Олеся. Давай мяч. Грусть. Молодец. Я говорила уже. Оля стоит. Лисичка. Лисичка. Отлично. Молодцы. Прежде чем мы приступим с вами к следующему заданию, приготовим наши пальчики к работе. Топ-топ, 5 шагов, и в корзине 5 грибов. Мухомор красный, гриб опасный, а второй лисичка, рыжая косичка. Третий гриб волнушка, розовое ушко, а четвертый гриб сморчок, бородатый старичок. Пятый гриб белый, ешь его смело. Молодцы, ребята. Открываем тетради на странице 8.
страницу 8? Да. Покажите пальчиком, где эта страница. Хорошо, молодцы. Вы смотрите, ребята, изображение какого гриба вы видите на картинке? Белого. Никита, как ты думаешь? Белого. Изображение. Изображение белого. Саша, ты как думаешь? Изображение белого. Белого гриба. Елисей. Изображение белого. Хорошо. Возьмите ручки, ребята, и заштрихуйте гриб по образцу. Андрей, выполняй. Матвей, низко не наклоняемся над столом. Готово. Молодец, Алиса. Никита молодец. Оля уже заканчивает работу. Лена ждем. Немножко осталось. Таня. Ничего, научимся и ровно делать с вами. Так, справились, ребята? Да. Молодцы. Закрываем ручки. Потом лоточек можно положить. Да. Ничего страшного. Просто убери золоточек. А теперь закрасьте этот гриб. Каким цветом мы будем закрашивать? И больше никаким, ребята. Это какой гриб-то у нас? Белый. Коричневым мы что будем закрашивать с вами? Шляпку. Коля, ты убери лишние карандаши. Находите его нет. Не может быть такого. Ну, аккуратнее, страшно. Только шляпку мы с вами сказали. Вера, молодец. Да, мне уже заканчивать, молодец. Дима сделал уже все. Саша, куда же ты? Молодец, Алиса. Матвей сделал? Так, молодцы, ребята. Посмотрите на картинку слева от белого гриба. Как мы назовем большой гриб? Дима.
Как мы назовем большой гриб? Саша, Боровик. большой гриб. Я назвала тебе гриб какой-то? Никита, большой гриб. Грибище. Молодец. Арина, как мы назовем большой гриб? Елисей. Грибище. Саша. Молодцы. Как мы назовем маленький гриб? Грибочек. Коля. Грибочек. Хорошо. Так, кто у меня еще? Дима. Грибочек. Аня. Грибочек. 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 Посмотрите на картинку справа от белого гриба. Скажите, как называется суп из грибов? Ксюша. Грибов. Ксюша. Суп из грибов. Аня. Ну, в полном ответе. Хорошо. Алиса. Суп из грибов называется грибной. Да, не повтори. Суп из грибов называется грибной. А как мы назовем человека, который собирает грибы? Грибник. Грибник. Хорошо, ребята. Скажите, а какие у нас вообще есть грибы? Лера Крылова. Какие, Саша? Есть ядовитые и не ядовитые. А как по-другому мы назовем, Никит? Съедобные и несъедобные. Несъедобные, молодцы. А какие нам можно собирать? Съедобные. Съедобные. Аня, повтори, какие? Съедобные. Съедобные. А если мы наберем, ребята, несъедобные, что может произойти? Дима, что может произойти, если мы наберем в корзину несъедобные грибы? Можем отравиться. Можем отравить. Вань, Если мы наберем в корзину ядовитых грибов, то можем отравить. можем отравиться. Можем отравиться. Ну, да, будет